А не боишься упасть? пока нет. Ну как хочешь. Смотри, как Понимаешь? Ты меня слышишь Хочешь дырку показать? Не-не. <laughs> Я забыла про нее. Ручки? Это вижу. Сами. 何クークー что у меня думаешь, Скотч кусает, да? Медведь. Какой медведь? Дим... Гейми... А! Фу! Ну, Там что трещит за елка все время слышно. Ну потому что скотч отклеить, а тут же объемные эти самые. Зацепить. За то, что -то можно зацеплять дело? Можно, можно. А можно как? За нее подводить можно вот это вот, нет? Да. А? Можно. Ай, тут повод нельзя. И что с ней делать теперь? Сейчас еще раз сделаю, покажу наверное, сразу подцепить. У меня дырочка есть. Вот так будет лучше. И так вот вторым концом будем вешать за ту штучку. И длинный конец, и короткий. Коротким концом я цепляю шарику. Да. наверх. вообще не вижу куда. -нибудь. А теперь будем пробовать зато вешать вторым крючочком. Вот так. Ну, надеюсь, будет держаться. Ну все, здесь больше ничего не надо. Вообще ничего не будет? Не, ну подарочки что сейчас поставлю под елочкой. А это это в других местах нет. Да, ну, кстати, вам на те веточки могут. А, есть такие штучки, блин, с Что их не Ну, ты смотала? Красиво. да, я же мотала в этом году. Может, добавить елочку куда-то? Ну, как у меня да? какая-то маленькая, да? Кто? Малая игрушек надо еще добавить. Ну вот, вот этого добавить. Глянь, какие же они красивые, которые я делала.